Обзор посудомоечной машины Whirlpool. Модель ADG 422. Данная посудомоечная машина имеет узкие размеры, 45 сантиметров. Из управления здесь есть кнопка питания, выбор программ. При нажатии кнопки питания вот вставляем фильтр вовнутрь, который периодически надо мыть. При нажатии кнопки питания загорается дисплей. Здесь мы выбираем необходимую программу. Программ здесь аж 7. Первая эко-мойка, шестое чувство, тарелки за 1 час, мойка стекла, быстрая мойка при 50 градусах, номер 5 мойка при 50 градусах за 30 минут, полоскание, и 7-я программа — это при 65 жирные какие-то кастрюли. Данная посудомоечная машина имеет класс мойки А++, что довольно неплохо и очень даже хорошо. Внутри сейчас посудомоечную машину в сервисный центр привезли без корзин, но вообще здесь есть нижняя корзина и есть верхняя корзина. Бывает еще в некоторых моделях 3-я корзина для вилок, ложек, но в этой модели нет такой корзины. Здесь мы видим фильтр-уловитель, солевой отсек и распылитель нижний. В верхней корзине еще есть верхний распылитель. Вот и все устройство. Ну и стандартно сюда закладываем либо таблетку, либо порошок для мойки. И здесь вот заливаем ополаскиватель. Данную посудомоечную машину восстановили. Неисправна была электронная плата управления. На посудомоечную машину проверили, на все работы и запчасти предоставили гарантию. И посудомоечная машина готова ехать к своему владельцу, мыть дальше посуду. Если у вас есть необходимость в ремонте, обслуживании бытовой техники Whirlpool, Indesit, Hotpoint, Ariston, официальный сервисный центр поможет вам в этом.